Всем доброе утро. Мы уже справились с утренней работой. Сашуню отвезли в школу. Съездили на отгрузку. И сейчас едем домой. Сейчас у меня будет миллион домашней работы. И сегодня я буду пекти классный торт. Печь я его буду первый раз. Поэтому не знаю, насколько хорошо у меня получится. Но все буду снимать на камеру. Он зайдет и в влог. И если на самом деле будет очень классный торт, как обещают на YouTube, то тогда я его еще выпущу и отдельным роликом, чтобы не искать его среди влогов. Там. Вот такие дела. У нас все замело снегом. Холодно. 5 градусов мороза. Сейчас минус 3 уже. Как-то не особо привычно. Но радует, что нет грязи, слякоти. Иначе наша Гучильда выбегает, и у нее теперь все время чистые лапки. Это особо радует. Вот такое. Елку мы поставили, но до ума так в доме не довели. Просто не хватает физически времени заниматься домом. Возможно, сегодня немножечко у меня сейчас будет окно от производства. И я немного займусь сейчас домом еще. Так, пью чаечек, кофеечек и приступаю к работе. Да, Гучильда? Тебя можно показывать в кадре или нет? А то опять признают мое видео детским контентом. Да, видосик наш признают детским и заберут у нас рекламу. И денежками с тобой не будем получать. Вот так. Это ужас какой-то. Черти что делается. Сашеньку показала, когда снимали елку. Все, признали видео детский контент. Вот так-то. Так, смотрите, что у меня тут делается. Груда всего. Коробка стоит, не убирается. В общем, чуть-чуть мы начали тут наряжать и бросили, потому что все время некогда. Сейчас я сегодня решила сделать пироги. Достаю свою форму. Кстати, рецепт шикарного теста для пирогов, для пиццы есть у меня на канале. Вот буквально там отлистайте несколько видео и увидите. Я ссылочку кину вам. Обалденное тесто получается. Ну все, иду делать тесто для пирожков. Так, у нас кашель у Саши вообще не проходит. И кашляет. Я уже, честно говоря, не знаю, чем ее лить. Сделаю такую поглубже дырочку, положу сюда ложечку меда. И когда редька пустит сок, вот эту жидкость можно будет пить. Что-то черное какое-то такое. По чайной ложечке раньше нам давали в детстве, и Кариночке я давала. В общем, будем еще так пробовать лечиться. Так, дырочка есть. Все балуется. Так, я ложу сюда мед. Что вот это такое? Думаю, ничего страшного там нет. В общем, ложу сюда мед и пусть пускает сок. Выбегала на улицу, одевала капюшон. На голове сразу все прибило. Что-то я ввязалась в такую аферу, не знаю. У меня такое чувство, что у меня ничего не получится. В общем, в прошлый раз я подстригалась 8 ноября. И получается ни туда, ни сюда. Но по-хорошему нужно было вот сейчас как раз мне еще раз подстричься. А потом так, Гуччи. А потом уже 25-го, перед самым праздником. Ну, и парикмахер меня уговорила 2 раза не подстригаться, а подстричься аж 25-го. Представляете, сегодня какое? 3-е, 4-е? 4-е. Вот мне еще 20 дней ходить, я думаю, я зарасту полностью. Так, у меня куча новых масок. Хочу обязательно что-нибудь попробовать сегодня. Но это уже попозже, тогда, когда Сашу заберу. А сейчас буду пробовать готовить новый торт. Не знаю, получится у меня или нет. И если получится, обязательно сделаю на Новый год. Ух, ребята, закончилась у меня съемка. Пекла я торт. Торт получился просто идеальный. Я небольшой мастак выпечки десертов. Ну как, любитель, не всегда у меня все получается, но этот торт у меня тоже получился на раз, два, три. Времени это у меня отняло абсолютно немного, и, в принципе, набор продуктов небольшой. Единственное, я настоятельно рекомендую, по рецепту он шел без ягод.
Но я положила как бы от себя малину. И это придало ему нереально классный вкус. Поэтому, если захотите приготовить, обязательно ложите какую-то ягоду, там, вишни, смородину, малину. С малиной вообще классно получилось. Поэтому готовьте, заходите, смотрите и готовьте. Ссылочку на этот торт я вам обязательно оставлю в описании. Ну что, уже 4 часа практически. Объем работы, который я на сегодня запланировала, естественно, я не делала. Я полдня пекла пироги, полдня пекла торт. И сейчас мне надо наверстывать упущенное, учитывая то, что я еще сегодня не занималась с Сашей. Что-то я вам давно не показывала свои покупочки. Сейчас покажу, что я купила. Купила, правда, сегодня совсем чуть-чуть. Вот такую штучку купила классную. Мне вот такие вещи очень нравятся. У меня раньше тут на каждой ручке что-то такое было, украшалка такая была на каждой ручке. Потом где-то я его все потеряла, не знаю, возможно, когда зачистку делала, возможно, испалила вот такие штуки. У нас было очень их много. Ну все, начинаю наново покупать. Видите, смотрите, как классно. Так, что я сегодня купила? Сейчас так поставлю, чтобы было лучше видно. Брала немного, присела я на Faberlic. Зашла в Ботхимию, магазинчик. Там, кстати, тоже продается куча Фаберлика, вот именно по химии. Взяла отбеливатель. Ребята, ничем не пользовалась из такого, имеется в виду фаберликовского. Поэтому отзывы не могу оставить, но обязательно, когда воспользуюсь, скажу. Потом для унитазов, тоже Фаберлик никогда я не брала. Биоконовскую обычную умывалку для лица взяла. Палочки. Спонжи купила, потому что у меня они уже поизносились. Кстати, цена вопроса 14 гривен. Можно менять и менять. Взяла фаберликовский блеск. Блеск хороший. Такой. Ой, где я, куда я кручу? Ну, хороший блеск. Я уже пробовала. И пока заказала себе там много фаберликовской косметики, но пока она придет, одна часть придет в эти выходные, а следующая часть аж в другие выходные. Чтобы перекантоваться, взяла вот такой кислородное сияние дневной крем. У меня уже был когда-то такой вот, довольно-таки в принципе неплохой бюджетный вариант, я вам скажу, но крем довольно неплохой. И начинаю потихонечку я уже формировать подарочки для своих девчат в бухгалтерии. Купила, правда, только шампанское, больше ничего сегодня не покупала. Просто была в том районе. На подарок взяла вот такое шампанское Фрагалина. Это мое самое любимое. Оно сладкое и пахнет оно такое клубникой или чем-то таким. Ну, в общем, очень мне нравится вот эта зеленая Фрагалина. Поэтому девчонкам я такое купила шампанское. Вот 3 бутылочки для 3 моих девочек. Вот, ну вот, в принципе, и все, что я сегодня купила. А вот эта красавица, это учительница. Смотрите, все Сашины куклы валяются. Это ж она там берет у Саши, где Саша играет, и тащит их по всему дому. Вот, пожалуйста. Пока нас не было, она уже Сашин ободок полностью изорвала. Дальше у меня игрушки вот эти новогодние. Надо, в общем, закрывать дверь. Я не знаю, у меня раньше на тумбочках, на столиках журнальных куча было декора вот такого. Сейчас я ничего не могу ставить, потому что вот эта девочка все растягивает. Сегодня приехала моя любимейшая игрушечка. Вот эта. Так она мне нравится. Вроде и простенькая, ничего такого. Но очень она мне нравится. Ну, смотрите, что она с ней сделала. Это не собака, это погрызушка. Да, собака-погрызушка. Имея кучу своих игрушек, она добралась до моих новогодних. Вот, пожалуйста. Дрессированная Гуччи. Матильда, стоять. Ой, умничка. Стоять, давай, на 2 лапках. Давай. Эх, ты собака, милая собака. А я сейчас, ребята, хочу вот здесь вот этот завал разгребти. Первым делом. А вторым делом еще больший завал
Это просто какой-то кошмар. Я не знаю, откуда оно берется. Смотрите, вот. Вот, ну, в общем, вот это все. Вот это все глажка, и он стирка. В общем, гладить не перегладить.